September 2015. What country of today is a worldwide business center? The United Arab Emirates. And the gem of the Arab Emirates is Dubai. A premium class hotel, Rixos, the Palm Dubai Hotel. Nearly 200 partners and top leaders of Kairos Technologies traveled from every corner of the world to the next International Partners Congress. The event provides amazing opportunities for partners to believe in their strengths and in the principles of Kairos Technologies. An exclusive vacation, an extensive entertainment program, training sessions by Big Al Schreiter, worldwide famous guru of network marketing. All these will help bring the period ended to a crescendo just before the company's anniversary and defining the future development strategy. How did the creators and inspirers at Kairos Technologies manage to complete the journey from an idea and a business plan into a successfully developing project in just 1 year? The objective of the Kairos Planet project is to build a high-performance global distributed computing system to provide secure storage and processing of data for corporate customers. What is at the heart of this success? Принятие решения работать с компанией Kairos или не работать у меня забрало ровно 5 минут, скажем, после того, как я узнал именно какие разработки делает компания. И я прекрасно знаю и понимаю, что безопасность стоит очень дорого, и люди готовы платить большие деньги за это. И не только какие-то большие компании, корпорации, а и любой человек, который сейчас пользуется интернетом. Kairos is one company is a new one. They have very good thing in data storage, that means peer-to-peer systems. It's going all over the world. The data is really secure, and if the Kairos doesn't have access to the data. And this is data protection. Я бачу величезну перспективу саме тренду, теми, яку взяв на озброєння Kairos Technology, тому що тема захисту даних в інтернеті – це дуже актуальна тема. V prvom rade ma zaujalo to, že je tam ochrana osobných údajov klienta, ako na mailovej báze, ako na komunikácii prostredníctvom telefonovania, tej istej mailovej komunikácie, takisto aj úložisko dát. V profesii, ktorej som sa venovala doteraz, je veľmi dôležité, aby informácie klientov, ktoré mi klienti poskytnú, boli naozaj chránené v maximálnom možnom dostupnom meritku. The project was established in 2014. While building the distributed computing system, the company developed and successfully implemented a number of products and services based on grid computing for secure online communication. All these solutions are readily available for the members of the Kairos Planet affiliate program to use. Мы сделали очень прозрачную процентную модель, которая основывается на абсолютно легко достижимых уровнях. Вообще все очень просто. То есть, когда предлагают бизнес в IT-технологиях в современное время, сложно отказываться. Why is Kairos Planet the first choice of leaders? В компании Kairos мы говорим о продуктах, аналогов в мире, которым нет. То есть то, что делает сегодня компания Kairos, не делает ни одна другая компания. Это всегда легче продавать. И тут, кстати, экономисты меня поймут, если есть монопольный продукт, то совершенно не важна его цена, потому что сравнить цену не с чем. Она формируется рынком, да. И на самом деле сегодня то, что предлагает Kairos, оно прозрачно и понятно. То есть это продукты, которые мы пользуем ежедневно. Не нужно специально обучаться, продавать или пользовать эти продукты. Мы и так их знаем много лет. Да? То есть каждый человек, который хотя бы раз в жизни пользовался интернет-ресурсом, он в любом случае нуждается в нашем продукте.
То есть вот и простота бизнеса. И среди там десятков компаний, которые мы анализировали по техническим параметрам, по управлению топ-менеджментом, по финансовой поддержке, по продукту, по уникальному торговому предложению, которое есть в этой компании, чего нет других, Kairos Technology лидер номер один без конкуренции, даже я бы сказал вне конкуренции. И как я уже говорил, вот на рынке сегодня выживают только те компании, которые идут в стратегии голубого океана. Это когда они делают что-то то, чего не делают другие. То есть делают все по-другому. Вот Kairos Technology это как раз и есть та компания, тот новый тренд с теми новыми продуктами, которая просто берет этот рынок. Мой выбор за ними. Единственная компания, которая платит за то, что мы пользуемся ее товарами и услугами. Да, мы пользуемся почтой, мы пользуемся дисковым пространством, да, Kairos Surf, телефония, и компания нам за это еще и платит пассивный доход. Эти деньги мы видим каждый день. Я увидел, что огромное количество людей, которых вот нас окружает, мы делимся с ними, и они тоже очень легко заходят. I decided Kairos is one of these companies which will be very famous after next years. I can tell that it's easier and faster earn money during my work, and not for my but for everybody, because in the technology systems are bigger margin like other. Это дает возможность общения, дает возможность зарабатывания денег и плюс дает возможность еще работать в своем бизнесе безопасно. Fizetés szempontjából azt tudom nektek mondani, hogy a Kasinec Autocar megfogalmazása szerint a Kairos Technologies ma a világon a legjobban fizető legális üzlet. És hogyha ezt figyelembe vesszük, akkor nagyon sok ember számára tud egy nagyon komoly anyagi biztonságot és egzisztenciát teremteni a Kairos International. Én arra biztatlak benneteket, hogy nézzetek utána ennek a nagyszerű dolognak, beszéltek azzal, akitől hallottátok ezt az üzleti lehetőséget, aki elküldte nektek ezt a filmet, amit most velem készítenek. Ja, meine Meinung nach, da wir eben mit unseren Produkten und vor allem mit unserer Philosophie und Vision sehr schnell unsere Menschen, also gerade unsere Mentalität, also wir Deutschen achten sehr viel auf Sicherheit. Also sind wir Nummer 1, was Sicherheit betrifft, im Automobilbranche, und genauso wollen die Menschen auch sicher sein, wenn sie ins Internet gehen. Und ich denke, das ist auch der Grund, warum heutzutage sehr schnell dieses Potenzial erkannt wird, nicht nur von Menschen, sondern auch von großen Leadern, die mit großen Strukturen jetzt zu uns kommen, weil sie einfach sehen, das ist ein Produkt der Zukunft. Что касается маркетингового плана или компенсационного плана компании, на сегодняшний день это является в мире многоуровневых компаний самый прибыльный план. То есть самый прибыльный план в мире. Сегодня от 100% оборота, который формируют наши партнеры, в партнерскую сеть в качестве компенсационных выплат компания выплачивает 60%. Если мы работаем сегодня с IT-продуктом, нужно знать, что в IT-продукте наценка, по которой мы продаем наши продукты корпоративному сегменту, она составляет сотни процентов. То есть компания может позволить себе выплачивать деньги в структуру, естественно, за работу наших партнеров. Они создали для нас комфортные условия для работы, они создают для нас поддержку, они отвечают на все необходимые вопросы и помогают нам в развитии нашей сети. Это, в общем, играет важнейшую роль в развитии всей сети компании Kairos. As practice showed, the idea and implementation of the project were properly customer-oriented. This made it possible to attract tens of thousands of active members to Kairos Planet's distributed computing system and extended marketing affiliate program in just a few months. Today, the affiliate program has over 55,000 members. Members of the Kairos Planet project include our partners and top leaders, who were the first to appreciate the key benefits of state-of-the-art advanced technology business and believe that we set a realistic goal, augmented the ranks of the company, and boosted its potential tremendously. Well, it looks like a lot of them are young and enthusiastic, and they have a long career ahead of them. So as they learn the skills, you'll have some long-term leaders. A key to the success of Kairos Planet is, undoubtedly,
its extended marketing affiliate program, which can rightly be considered as one of the most efficient in the world. Everyone is free to join the affiliate program and become a member of the global project and start building their future success. A correct approach to building relationships within the company and the existence of a corporate philosophy and principle of development makes it possible for everyone to achieve their utmost. And the international status makes it possible to expand its borders and promote the affiliate program worldwide. Kairos маркетинг – это современная система, которая основывается на современные ожидания потенциального партнера. Я узнал о том, что есть сейчас на данное время готовый продукт, который будет полезен как для корпоративного сектора, также и для обычных людей, которые могут воспользоваться этой программой и получать какую-то прибыль. Мне это стало интересным. Я абсолютно получил все ответы на вопросы по поводу того, откуда деньги в компании, какую прибыль она зарабатывает, откуда у нас происходит начисление по маркетинг-плану, а также каким образом получают те люди деньги, которые сдают в аренду, купив предварительно программу для сдачи в аренду своего жесткого диска, сдают в аренду активность своего компьютера и место на жестком диске. Мы на сегодняшний день абсолютно четко понимаем, в каком бизнесе мы находимся, согласно какому маркетинговому плану мы получаем начисление, откуда люди, которые даже не имеют опыта построения сети и не готовы развивать свою собственную сеть, могут получить прибыль и каким образом. The Kairos Planet project of today, quickly expanding geography with an active presence in Eastern and Western Europe. Kairos является транснациональной компанией. Почему? Сегодня партнеры компании находятся более чем в 35 странах. The company has announced the market entry of its physical products, the Kairos phone and Kairos router, and continues to steadily expand its Kairos.net software product line. Kairos Planet is confidently progressing toward an initial public offering. The company and its partners aim toward further successful growth and expansion. What are the horizons and strategies of the company's further development? Et deuxièmement, on organise des séminaires pour chaque fois aller plus haut, pour faire comprendre aux gens, pour expliquer aux gens, pour les gens qui viennent aussi avec nous à ces séminaires, pour qu'ils soient avec nous pendant tous ces jours-là, pour avoir des explications plus claires, parce qu'en général, tous les gens qui viennent à nos séminaires, c'est les leaders de notre groupe, donc il y a beaucoup de gens derrière eux, ils doivent être chaque fois informés. Chaque fois, il faut leur expliquer plusieurs choses qui se passent dans la société. Donc on profite d'avoir ces séminaires pour chaque fois expliquer à nos clients la situation, qu'est-ce qui se passe, quels sont nos objectifs, qu'est-ce qu'on va faire dans le futur. Ces séminaires servent à que les leaders soient toujours au courant de ce qui se passe et aller plus loin, bien entendu, avec Kairos.